Яныш Королевич. Полюбил королевич Яныш молодую красавицу Елицу. Любит он ее два красных лета, в третье лето вздумал он жениться на Любусе, чешской королеве. С прежней любой идет он проститься, ей приносит червонцы вечерец и гремучие серьги золотые, да жемчужное тройное ожерелье. Сам он сделал ей серьги золотые, повязал на шею ожерелье, дал ей в руки с червонцами через, обе щеки поцеловал молча и поехал своей дорогой. Как одна осталась Елица, деньги на зиму она раскидала, из ушей выдернула серьги, ожерелье надвое разорвала, а сама бросилась в Мораву. Там на дне молодая Елица водяной царицей очнулась и родила маленькую дочку, и ее нарекла Водяницей. Вот проходит 3 года и более, королевич ездит на охоте. Захотел он коня вороного напоить студеной водою, но как только запененную морду сунул конь в студеную воду, из воды вдруг высунулась ручка, коня за узду золотую. Конь отдернул голову в испуге. На узде висит Водяница, как на лодке пойманная рыбка. Конь кружится по чистому полю, потрясая уздой золотою, но стряхнуть Водяницы не может. Чуть в седле усидел королевич, чуть сдержал коня громого, осадив могучей рукою. На траву Водяница прыгнула. Говорит ей Яныш Королевич, расскажи, какое ты творение. Женщина в тебя породила, перед Богом проклятая вилла. Отвечает ему Водяница: родила меня молодая Елица. Мой отец Яныш Королевич, а зовут меня Водяницей. Королевич при таком ответе обнял дочь свою Водяницу и слезами обливаясь молвил: где, скажи, твоя мать Елица? Я слыхала, она потонула. Отвечает ему Водяница: мать моя царица водяная, властвует она над всеми реками, над реками и над озерами. Лишь не властвует она в синем море, в синем море властвует дев рыба. Отвечает Яныш Королевич: так иди ж к молодой Елице и скажи ей. Яныш Королевич ей поклон усердный посылает и у ней свидание просит на высоком берегу Моравы. Завтра я заеду за ответом. И они после того расстались. Рано утром, чуть заря зарделась, королевич над рекою ходит. Вдруг из речки по белой груди поднялась царица водяная и сказала: Яныш Королевич, у меня свидание просил ты, говори, чего еще ты хочешь. Видел он свою Елицу, разыгрались снова в нем желания. Стал манить ее к себе на берег: люба ты моя, молодая Елица, выйди ко мне на зеленый берег, поцелуй меня по-прежнему сладко, по-прежнему полюблю тебя крепко. Королевичу Елица не внимает, не внимает, головой качает: нет, не выйду я, Яныш Королевич.
колеч, я к тебе на зеленый берег, слаще прежнего нам не целоваться, крепче прежнего меня не полюбишь. Расскажи-ка мне лучше хорошенько, каково, счастливо ли поживаешь с новой любой, с молодой женой? Отвечает Явыш Королевич. Против солнышка луна не пригреет, против милой жена не утешит.